одна из самых старых фабрик Советского Союза. И было бы все хорошо, было бы все отлично, если бы не вот это вот сажа. Вот это бич, который нас доканывает. Поселок умер, полностью Уничтожение. Нет. Идет поселка, Идет самое настоящее уничтожение поселка. 1 сентября дети пошли в школу. Такой праздник. Все, маечки, рубашечки черные пришли. Дети плачут. Посмотрите, какие мы пришли. Так що це? Це життя, це уничтоження народу, дітей. Луман яром, сажа літить. Днем от так літить. Ну правильно, бо днем вони знали, що хтось приїде з камерами. Я дивилася, як ви ну, в Одесі наводили порядок, як вам не дали, я змогу працювати. Може ви хоч нам поможете в нашому селищі. Треба наводити порядок по всій країні, а не тільки тут, але почати. Я, я первое, что сделаю, я завтра поговорю с премьер-министром на эту тему. Хай он что сделает. Никто нам не поможет, как вы не поможете. Хай же вы возьмите. Да, я возьму. Я возьму. Какие проблемы тут были? Почему вы не знаете? Сейчас мы не работаем замки сказали. Мне. Кто поменял замки? у меня. А для чего? А для того, чтобы не побачили. Для того, чтобы сюда не попали. Так что, ключ в карман положил и уехал? Да. Ничего ну не Вперед. замок. ребята, мы можем оставить вот это есть децентрализация. Вот это потом будет рассказывать правительство, президент, что мы сегодня децентрализовали, как все здорово, как все хорошо. Вот, вот результат децентрализации. Первый большой результат децентрализации. Село 8 тысяч человек осталось без, осталось без медицинского пункта вообще какого-либо. В вашем селе. Смертность превышает два с половиной раза рождаемость. Но это не только у вас. Это большинство украинских сел. Это означает, что через несколько лет, через, может быть, 15-20 лет, в Украине будет больше пенсионеров, чем будет людей рабочего возраста. А кто будет тогда пенсионеров содержать? А кто будет страну развивать? А кто будет на этих предприятиях работать? Этих дармоедов в областной администрации надо разгонять. Вообще областные администрации не нужны, их надо упразднять. Эти деньги, которые выделяются на содержание областных администраций, надо передать в громаде. Эти деньги, которые содержатся на содержание каких-то экологических служб, просто прямо надо сказать и обязать. Или ты переходишь на другое топливо, или ты ставишь качественный фильтры, или закрываешься. Конечно, он будет ставить. Когда ему некого будет давать взятки, и когда он будет делать иметь с вами, а не с какими-то экологами, которых можно купить. Децентрализация значит, закрытие больниц, закрытие школ. То, что говорят, это не наши вопросы, это вопросы местной экологии. Пусть громады решают. Это мы не про мы все гроши, гроши передали. Только люди эти гроши не видят. Да. Да. А где эти гроши? Где а они потеряли? Поэтому, поэтому никакая децентрализация это полная чушь. Сначала надо децентрализовать, навести порядок, все поставить на свои места, и потом уже реально людям отдать эту власть а не местным бандитам. Сегодня одни бандиты в центре, часть. Денег поделились местными бандитами, чтобы они к ним так, не приставали. Так, и чтобы они воздержали подчинение. Так, так, так. Вот вся эта история вот децентрализации. И, идет, вот. и когда они говорят, мы децентрализовали, большое достижение. Я говорю, что вы достигли? Да, у нас пенсия упала много раз, да, у нас зарплаты упали, да, у нас безработица выросла, да, у нас экология ухудшается, но мы децентрализовали. Да, что? Да, да. И поэтому мы тут ни при чем. Люди довольны, это люди сами сделали, мы им отдали власть. И вы в это верите, в эту чушь? Нет, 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 нет. Так вот я хочу сказать президенту. На этой фаб фабрике делается также картонные коробки для, ваших, для вашего ручья. Да, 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 извините, эти конфеты стоят вам того, чтобы отравлять детей тут, черной сажи. Да, отравлять людей тут, ваших земляков, соотечественников, которые поверили вам и выбирали. Неужели нет, ни одни конфеты в мире, нет, ни одни заработки из конфет, нет, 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 ни одни богатства не стоят толечки того, что стоит уважение вот этих людей, ваших сограждан. Я от вас не отстану. Будет белый снег тут? Будет обязательно. Сегодня 25 число и мой человек пошел 25 числа 2013 года на работу, сюда же на фабрику, когда работал и пошел на работу. Сьогодні ж якраз чотири роки, і його вивезли з чорного, темного, як ото, як моя сьогодні, і його помили, покупали і вивезли, що в той час була та сажа. Коли моя дочка в червні померла, хай всі люди, хто був на похороні її несли, поки від площі довезли до кладбища, моя дитина була всьому білому, всьому розуму, Вона вся була чорна. Хай люди з були з моєї дитини. Вся було в сажі. Чим більше нас буде тут. Тим буде більше толку. Не може одна людина, навіть сам Саакашвілі, Акашвілі, все, все вирішити і за всіх всім допомогти. Сьогодні хто їхав до нас Михайло, ви подивіться, де наша влада, чого її не видно, чого вона не стоїть тут з нами, де наш голова, де його зами? Для чого ми його вибирали? Для, як мене чує, хай підніметься сюди. Для чого ми тоді обирали цю селищну зраду? Скажіть, 35 чоловік штату, 3 мільйони йде, тільки на оплату їхніх зарплат, і вони намахають руками. Бо ні це не буде, бо ні це не буде. Я сказав, бо ні це не буде. А зараз нам треба його спитати. Хочемо голову спитати, скільки буде нам брехати. Тобара, при... Вас турбують не зарплати, премії і всі доплати, а на виборці начхати. Нас без закладів нема, так сказав нам голова. Не померавајте да ви спивају по кога Да.